Як я на початку цієї години зазначив, що наступний 2016 рік рік сподівання зокрема про цей політики говорили, що 2015 тисячі ми робили певні, ну так би мовити фундам... фундаментували на майбутнє, робили певні прогнози на те, що буде в 2016-му позитивні, і от, зокрема стосовно прогнозів на гривню, зараз запитаємо у Романа Шевченка фінансового аналітика, яким буде рік наступний в цьому питанні. Отже, пане Романе, вам доброго ранку. Bom, bom, Вчора пригадуємо, що було чимало звітів зустрічі з пресою. Зокрема, і Нацбанк звітував Валерія Гонте виступала перед журналістами. Говорила про зовнішні внутрішні чинники, які формують ну, власне курс гривні. Як би ви проаналізували взагалі їх виступ в цілому, наскільки він є позитивним, наскільки він відповідає реаліям? І от стосовно курсу, тобто, ми знаємо, що дуже часто закладений курс бюджет не відповідає дійсності. Ну, смотрите, какая, собственно, на данный момент ситуация. Валерия Гонтерева достаточно оптимистично описала всю ситуацию в стране и перспективы оптимистичные. К сожалению, совсем согласиться, ну, достаточно сложно, потому что мы живем в наших реалиях. И одно из наиболее громких на мой на мой взгляд заявлений это было о том, что финансовая стабильность в Украине в принципе достигнута. Я не могу говорить о финансовой стабильности, когда в стране идет очень высокая девальвация национальной валюты. Речь идет не только о начале 2015 года, когда мы видели действительно бешеные темпы девальвации, но и, в принципе, о декабре, да? Мы с вами уже в декабре увидели порядка пяти процентов девальвации гривны. Поэтому говорить о стабильности мы не можем. Также не можем говорить о стабильности, когда внешний долг увеличивается, ВВП в долларовом эквиваленте снижается. Напомню, за последние два года ВВП снизился приблизительно на 60 миллиардов долларов. Соответственно, говорить о том, что финансовая стабильность достигнута, ну, очень и очень сложно. Параллельно Арсений Яценюк выступал и говорил, что ВВП сбившится, а борг зменшится в наступном году. Смотрите, ВВП сбишиться в гривневом эквиваленте вполне возможно. Но у нас внешний долг в долларах, в иностранной валюте. Соответственно, мы должны рассчитывать ВВП и изменения ВВП именно в долларах США. Потому что все-таки внутри страны необходимо зарабатывать в долларах для того, чтобы возвращать доллары. Соответственно, мы должны считать свой ВВП все, произв... все производимое внутри страны. В еквіваленті долара США. Ну а з іншого боку, звідки ці долари візьмуться, якщо от ми знаємо, що останнім часом, наприклад, ціна на українські метали зерно дещо впала і ми на цьому втрачаємо. Можливо, є якісь інші е, ну, варіанти прибутку? Звісно, є найкращий в мірі спосіб це інвестиція. Ми, к сожалению, на сьогоднішній день, точнее, сказав Національний банк, на сьогоднішній день зробив все для того, щоб інвестиції не приходили в сторону. Для любого инвестора в первую очередь важно три фактора. Первый фактор – это свободное перемещение денег. К сожалению, у нас этого нет. В принципе, мы знаем, что ни один инвестор не может войти в страну и обналичить то количество долларов, которое им необходимо для ведения бизнеса внутри страны. Мы, к сожалению, с вами также знаем, то, что у нас более 80% процентов валютного рынка находится в тени. При этом также хочу напомнить вам, что вчера Валерия Гонтарева заявляла, что банковская система прозрачна. То есть около 2% всего начала непрозрачно. Да? Об этом она заявляла. Но как она может говорить о том, что банковская система прозрачна, если весь валютный рынок, ну, около 80%, находится в тени. И об этом также уже неоднократно и очень большое количество экспертов говорило. Поэтому с этим я также не совсем согласен. Соответственно, я не могу делать какие-то оптимистичные прогнозы на следующий, на 2016 год относительно перспектив курса национальной валюты. Mm -hmm. Если же не будет изменено самое первое правило, это свободное хождение валюты, если не будут сняты ограничения на снятие, на передвижение валюты, то говорить о том, что доллар перестанет укрепляться по отношению к гривне, мы, к сожалению, не можем. Соответственно, ближайшая цель – это 30 гривен. Уже, к сожалению, в 2015 году эта отметка была на теневом рынке. И вполне возможно, что в до квітня місяця мого видів, що воно, на жаль, эту отметку. Ну, от, Рума, до речі, віру. стосовно да. стосовно курсових коливань, ми знаємо, що в минулому році курс було закладено там, на рівні 17 грн на 2015 рік, але він дуже швидко перевалив за цю позначку. Так само тут зараз і йдеться про 20 4,1 так, курс на наступний рік, але ми знаємо, що вже вчора на вечір комерційний був 26. І от е, аналітик банківського сектору Михайло Демків висловив таку думку, що чорна смуга у банківській галузі триватиме до середини наступного року. І він каже, що навпаки, що якесь покращення може вже буде в другій половині 16-го. А що чекає взагалі на звичайних громадян в першій половині, і взагалі чи варто їм заощаджувати свої гроші в валюті? Тобто, от, з огляду на це подорожчання, збільшення. долларов ситуация в следующем говорить о том когда станет все лучше достаточно сложно потому что мы не знаем когда будут проведены реальные реформы реальные изменения к сожалению этого на сегодняшний день ничего не происходит что касается стоит ли сберегать национального людие или в иностранные конечно же в иностранных конечно же лучше это все сбережения держать в долларах в евро но мы также должны смотреть правде глаза, и в принципе у большинства населения уже просто нет возможности покупать те же самые доллары, те же самые там, евро. Да? Поэтому на теневом рынке весь спрос и предложение в большинстве, в большей своей части составляют именно бизнесмены, которые еще все-таки стараются вести бизнес, и им приходится все-таки закупать товары. Мы с вами прекрасно понимаем, что большинство товаров Которые мы видим, прошу прощения, у нас на полках, это все-таки товары не произведены в Украине, а извне. Соответственно, они все приобретаются за доллары США. Mm -hmm. Поэтому весь спрос делает вот этот мелкий бизнес.